Здравствуйте, друзья! Такой вот кусочек, такой вот поток пришел ко мне сегодня. Наверное, это некое такое отражение моей благодарности. Ну, по крайней мере, я как-то почувствовал это так. Вот вчера одна прекрасная душа, к сожалению, не знаю ни имени, нет так условно позывного, сказала такие теплые слова. Честно признаюсь, очень приятно, неожиданно. Вот. И знаете, ведь как караванщик вот говорит, что он не художник, и это некий такой один из процессов, связанных, наверное, больше с магией, так и я могу с уверенностью сказать, что как таковым музыкантом-то я, наверное, не являюсь. И в мире очень много сейчас красивых, прекрасных душ, творцов, которые вот дарят нам замечательные произведения. Я лично каждому из них всегда очень благодарен за вот эту работу, действительно мастерскую, глубокую. Люди посвящают этому жизнь. Ну, а я в этом контексте, вот смотрите, даже каких-то длинных вещей-то и не пишу, так что-то хватаю кусками с пространства и в силу своих возможностей стараюсь переложить это на звук через призму инструмента, которым так или иначе немного владею. Но то, что у кого-то это может вызывать какие-то приятные ассоциации, ощущения, давать какой-то импульс, конечно, для меня это очень приятно. Я благодарен, друзья, всем вам, кто выражает некое такое положительное мнение об этих моих небольших проявлениях музыкальных. Благодарю вас, друзья. Хорошего вам дня. Всего доброго.